Прогноз погоды на 15 сентября. В субботу ночью ожидается плюс 12, днем плюс 22. Ночью возможен кратковременный дождь, а вот день обещает быть ясным. Пользуясь случаем, хочу поздравить свою любимую сестренку Таню и хорошего друга Диму с днем свадьбы. Дорогие мои, пусть погода в вашем доме всегда будет такой же ясной, безоблачной, прекрасной, как и замечательный осенний день. Счастья вам, любви, удачи, взаимопонимания.